прекрасный день в Калифорнии. Привет. Так хорошо. Джон Шугар. И небо серое. Я частный детектив. Сказали, что вы делаете только одну вещь. Внучка. Шугар, мне не нравится это дело для вас. Кто ты, дружище? Ты следишь за мной, Джон Шугар? Мне нужна твоя помощь. Тебе больше, чем кажется. Так ли это? У тебя есть секреты. Люди врут. Я просто не могу понять, зачем. Ты просто зря тратишь отцовские деньги. Это место, которое мне найти не следовало. Это тот, кого ты защищаешь. Кто-то сказал, если наклонить мир, все незакрепленное приземлится в Лос-Анджелесе. Это начинает меня переворачивать.